Добрый день, уважаемые подписчики и зрители моего юридического канала. С вами юрист Валерий Табаков. Сегодня 20 июня 2026 года мы подробно и всесторонне разберем одну из самых резонансных и показательных ситуаций последнего времени, которая касается адвоката Ларисы Сергеевны Криворучко. Эта история выходит далеко за рамки судьбы одного человека и затрагивает фундаментальные вопросы независимости украинской адвокатуры, украинского верховенства права и возможности осуществлять украинским адвокатам профессиональную деятельность без давления в современной Украине. 5 июня 2026 года квалификационно-дисциплинарная комиссия адвокатуры Винницкой области приняла решение, которым приостановила право Ларисы Сергеевны Криворучко на занятие адвокатской деятельностью сроком на 1 год. Основанием комиссия назвала якобы грубое нарушение правил адвокатской этики. При этом само событие, на которое ссылается КДК, произошло еще в 2025 году в Ужгородском городском суде Закарпатской области. Лариса Криворучко – это опытный адвокат, доктор юридических наук, профессор, за плечами которой сотни выигранных дел в различных юрисдикциях. Она известна тем, что берется за сложные, резонансные и политически чувствительные дела. В частности, в настоящее время она является защитником Вячеслава Зинченко, которого обвиняют в убийстве Ирины Фарион. Кроме того, адвокат неоднократно публично критиковала органы адвокатского самоуправления, указывала на факты коррупции, превышение полномочий отдельными комиссиями, незаконное вмешательство в независимую адвокатскую деятельность и системные проблемы дисциплинарного производства. Именно после активной публичной позиции по этим вопросам в отношении нее начали массово инициироваться дисциплинарное производство в разных регионах Украины: Закарпатской, Ровенской, Донецкой, Винницкой, Полтавской и других областях. По имеющейся информации, значительная часть этих решений уже была признана административными судами незаконными и отменена из-за процессуальных нарушений, отсутствия состава проступка или по другим основаниям. 15 июня 2026 года Ровенский окружной административный суд в составе судьи Тамары Камшелюк оперативно удовлетворил заявление об обеспечении иска Ларисы Криворучко. Суд обоснованно указал, что выполнение дисциплинарного взыскания фактически лишает адвоката конституционного права на труд, делает невозможным исполнение действующих договоров на оказание правовой помощи и нарушает права клиентов на доступ к правосудию. Причем такие нарушения, как мы знаем, имеют необратимый характер, могут иметь такой характер. Однако, уже вчера, 19 июня 2026 года, на очередном судебном заседании представительница КДК Винницкой области Каролина Хоменчук, которая возглавляет комиссию, активно настаивала на отмене ранее принятых судом мер обеспечения иска Криворучко. Суд пошел навстречу позиции комиссии и отменил предыдущее определение об обеспечении иска. В результате решения Винницкой КДК от 5 июня 2026 года о приостановлении Криворучко права на занятие адвокатской деятельностью
вступила в законную силу. Под стенами Ровенского окружного административного суда в поддержку адвоката собрались ветераны войны, участники боевых действий, которым Лариса Сергеевна длительное время оказывает бесплатную правовую помощь в формате про-боно, безвозмездно, ради общественного блага и защиты интересов защитников Украины. С формально-процессуальной точки зрения действия суда регулируется статьей 157 Кодекса административного судопроизводства Украины. Согласно этой норме, суд имеет право как применять меры обеспечения иска, так и отменять их по собственной инициативе или по ходатайству любого участника дела. Отмена обеспечения – это не решение по сути спора, а лишь изменение временной меры. Однако в данном случае такое быстрое снятие обеспечения уже через несколько дней вызывает серьезные вопросы относительно соблюдения баланса интересов сторон в состязательном процессе. Особенно вызывает недоумение тот факт, что Винницкая КДКА не просто применила дисциплинарное взыскание к Ларисе Сергеевне Криворучко, но и проявила исключительную активность в том, чтобы как можно быстрее отменить обеспечение иска. Зачем, спрашивается, комиссии было так настойчиво добиваться немедленной отмены обеспечительных мер? Это выглядит крайне необычно и наводит на серьезные размышления. Такое поведение Винницкой КДК явно демонстрирует, что целью КДК Винницкой области является не просто формальное наложение дисциплинарного взыскания на Ларису Криворучко, а именно немедленное введение этого взыскания в действие. Иными словами, реальная цель – это как можно скорее прекратить право адвоката на занятие адвокатской деятельностью. И это очень похоже на попытку воспрепятствовать Ларисе Сергеевне в осуществлении защиты Вячеслава Зинченко по резонансному уголовному делу. Если бы целью Винницкой КДКА было только наказание Криворучко за якобы нарушение этики, то комиссия могла бы спокойно дождаться решения суда по существу спора. Но вместо этого мы видим крайне жесткую позицию КДКА на скорейшее лишение адвоката права работать, права защищать своих клиентов, права защищать Вячеслава Зинченко. Нужно сказать, во-первых, массовость и географическая разбросанность дисциплинарных производств против одного адвоката выглядит не как обычный контроль за соблюдением этики, а как скоординированное, системное давление, когда десятки производств в разных регионах регулярно отменяются судами. Это свидетельствует о системных проблемах в деятельности самих КДКА, нарушение сроков рассмотрения, ненадлежащий состав комиссий, предвзятость, отсутствие должного доказывания. Во-вторых,
Приостановление права на адвокатскую деятельность на целый год фактически блокирует исполнение всех действующих договоров, лишает клиентов, в том числе Зинченко, в том числе ветеранов, квалифицированной защиты и создает необратимый вред. Это вступает в очевидное противоречие со статьей 59 Конституции Украины, принципами независимости адвокатуры, закрепленными в законе Украины об адвокатуре и адвокатской деятельности, а также международными стандартами, рекомендациями Совета Европы и решениями ЕСПЧ. В-третьих, публичная критика системы со стороны адвоката не может автоматически квалифицироваться как дисциплинарный проступок. Свобода слова и право на критику государственных и самоуправляемых органов являются конституционным правом. Какова судебная практика в аналогичных делах в Украине? Практика административных судов Украины и Верховного суда по делам этой категории довольно обширна. Верховный суд неоднократно подчеркивал, что при решении вопроса об обеспечении иска суд обязан оценивать 3 критерия: вероятность удовлетворения иска, возможность наступления непоправимого вреда и баланс интересов сторон. Во многих подобных делах суды восстанавливали статус-кво адвоката до окончательного разрешения спора, особенно когда ограничение права на профессию угрожает интересам многочисленных клиентов. 8-й апелляционный административный суд, который будет рассматривать апелляцию по этому делу в своей практике, также уделяет значительное внимание именно вопросу необратимого вреда. Европейский суд по правам человека в ряде решений, в частности по делам против Украины, указывал, что дисциплинарные механизмы не должны использоваться как инструмент давления на адвокатов, которые активно выполняют свои профессиональные обязанности в общественно важных делах. Что делать в такой ситуации? Моя профессиональная рекомендация следующая. Первое. Немедленно подготовить и подать апелляционную жалобу в 8-й апелляционный административный суд на определение об отмене обеспечения иска. Срок для обжалования составляет 15 дней со дня оглашения определения или получения его копии. В жалобе необходимо подробно обосновать нарушение баланса интересов, отсутствие существенных изменений обстоятельств для отмены обеспечения и высокий риск необратимого вреда для клиентов, особенно ветеранов и Вячеслава Зинченко. Второе. Обязательно заявить ходатайство о приостановлении действия обжалуемого определения до рассмотрения апелляционной жалобы по существу. Это важный процессуальный инструмент, который может позволить восстановить Ларисе Криворучке возможность работать на время рассмотрения. Третье. Параллельно активно готовить позицию по сути спора, собирать все доказательства процессуальных нарушений со стороны КДК Винницкой области, доказательства отсутствия состава дисциплинарного проступка, показания клиентов и ветеранов, материалы предыдущих отмененных производств. Это создаст прочную доказательную базу. Четвертое. Максимально документировать всю поддержку, видеозаписи, письменные обращения ветеранов, доказательства про бона помощи. Это усилит как
судебную, так и публичную позицию. И пятое. Обратиться в Совет адвокатов Украины, Высшую квалификационно-дисциплинарную комиссию адвокатуры, а также в профильные правозащитные организации, включая международные институты, с информацией о признаках системного преследования адвоката за профессиональную деятельность. Уважаемые коллеги, зрители и все, кому не безразлична независимость адвокатуры в Украине, это дело является важным тестом, если за активную позицию, критику коррупции в системе и защиту резонансных клиентов можно так легко отстранить от профессии, завтра подобный механизм могут применить к любому адвокату, который не боится говорить правду и отстаивать права граждан. Я, юрист Валерий Табаков, буду продолжать внимательно следить за развитием этого дела, анализировать последующие судебные решения и информировать вас обо всех важных изменениях. Если у вас есть подобный опыт или вопросы, пишите в комментариях. Вместе мы можем отстаивать принципы верховенства права и независимости профессии. Напоминаю, что следующее судебное заседание по делу Вячеслава Зинченко 24 июня 2026 года. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, распространяйте это видео, чтобы как можно больше людей узнали о ситуации. С вами был Валерий Табаков. До новых встреч.